воскресенье в Самарской области облачно, плюс 22, плюс 24 градуса днем, ночью 13-15, выше 0, западный ветер 3-5 метров в секунду. В Сызрани облачно, днем плюс 24, ночью 14, выше 0, западный ветер 4 метра в секунду. В Тольятти малооблачно, днем плюс 24, ночью плюс 15, западный ветер 4 метра в секунду. В Самаре переменная облачность, днем плюс 23 градуса, ночью плюс 14, западный ветер 3 метра в секунду. Атмосферное давление 752 миллиметра ртутного столба, влажность воздуха 44%, в геомагнитном поле небольшие возмущения.